Aleksandar Borisović Tkačenko rodio se 1967. godine u Kijevskoj oblasti. Završio Kalušski koleđ kulture. Od 2009. do 2014. bio je urednik odeljka Vera u časopisu Toma, u kome preko 10 godina u svakom broju objavljuje svoje apologetsko ostvarenje. Autor preko 300 publikacija u različitim medijima, među kojima se ističe ciklus članaka posvećenih ruskoj književnosti i njenoj vezi sa pravoslavnom tradicijom. 2010. postao je dobitnik nagrade 4. festivala pravoslavnih medija Vera i Slovo. Završio Moskovski institut psihologije i pedagogije. Trenutno radi kao književni urednik u izdavačkoj kući dečije književnosti Nasti i Nikita, koja je poznata širom Rusije, u kojoj je izašlo preko 200 naslova za decu različitih autora. Takođe, mnogo godina piše knjige za decu, koje karakteriše jedinstveni stil autora, koji priča o hrišćanskoj veri, čini dostupnim i zanimljivim čak i za ljude daleke od crkve. Naročito je istaknuto u izdavačkoj kući Nikeja, u dečijoj seriji Žitija svetih prepričana za decu. On je napisao više od pola svih izdatih žitija i suštinski je postao tvorac književnog stila te serije. Hrišćanski podvig svetitelja on izlaže u obliku koji je razumljiv detetu sa elementima umetničkog pripovedanja. Nominovan za Patrijaršku književnu nagradu RPC 2017. godine. Otac četvoro dece. Brate Aleksandre, pomaže Bog, dobrodošli u Srbiju i hvala vam što ste odvojili vreme da nam odgovorite na pitanje. Aleksandar Борисович, у вас очень живописная биография. А прежде чем вы стали писателем и редактором, вы были музыкантом, работали строителем на стройках в России даже в 90-е годы. А можете ли вы описать для наших зрителей, какая была жизнь в России в эти 90-е? Я уверена, что многие этого не знают, а вы лично получили очень богатый опыт. Aleksandre Borisoviću, imate jako šarenu biografiju. Pre nego što ste postali pisac i urednik, bili ste muzičar, a čak ste i radili građevinac na građevinskim područjima u Rusiji čak 90-ih godina. I da li biste za naše gledalce mogli da opišete kako se u Rusiji živelo tih 90-ih godina? Sigurna sam da mnogi to ne znaju, a za vas je deo jako ličnog iskustva. 92 году у меня практически в одной точке сошлись сразу несколько очень важных событий. 92 години у одной точки за меня сочило несколько важных događaja. Я закончил обучение в колледже культуры. Завершил сам Калужский колледж культуры. Я женился. Оженился. И я пришел в церковь. Я стал верующим человеком. I došao sam u crkvu, postao sam vernik. I sve to savpalo po vremeni s još jednim učinom važnom i učinom tragičnim sabitima za našu stranu. A sve se to desilo u isto vreme kada je još jedan jako bitni i jako tragični događaj za našu zemlju. S raspadom Sovjetskog savjeza. Raspao se Sovjetski savjez. Это была катастрофа, на самом деле, которая просто чудом Божьим не закончилась большой войной и кровью. То je bila jedna prava katastrofa i isključivo je Božje čudo što se ta katastrofa nije završila velikim ratom i velikom krvlju. Экономика страны практически разрушена была. Экономика земли была скоро поуничтена. Не было топлива, чтобы ездили машины, автобусы. Ну, целые какие-то бывали периоды, когда не было возможности, там отменяли рейсы. Nije bilo goriva da idu automobili, autobusi, bilo čitavih perioda kada bi se otkazivao autobuski prevoz. Ljudi mesecami hodili na работу, ne получая za это заработную плату. Mesecima su ljudi dolazili na posao bez da dobiju zaradnu platu. Produktov u magazini nije bilo, pustije polce. Nije bilo hrane u prodavnicama, prazne police. Инфляция в 92 году в некоторые месяцы была 2500%. Инфляция стигала в некоторых месяцах до 2500%. И
ljudi prosto sedeli i ždali čem sve to kончиti. Ljudi su jednostavno sedeli i čekali pa kako će se sve to završiti. Bilo je osjećanje punog raspada. Bio je osjećaj potpunog raspada. I вот в таких обстоятельствах мы с моей супругой начали создавать нашу семью. И у тим околностима моя супруга и я смо почали да градимо нашу породицу. И у нас родился первый ребенок. Родило нам се прво дете. А потом еще трое. Тоже а он да еще трое дете. Све то у току 90-х. Каждый раз, когда наши родители и родные, близкие узнавали, что у нас очередной ребенок там на подходе. Всякий раз, когда наши родители и приятели сознали, да ожидаем еще одно дете. Они смотрели на нас как на сумасшедших. Глядели на нас как лудаки. И говорили, вы что, ребята, что вы делаете? Посмотрите, что вокруг происходит. I oni su nam govorili, ljudi, šta vam je, šta činite, zar ne vidite šta se dešava oko vas? Тут одного ребенка непонятно как вырастить, да, а вы что творите? U ovoj situaciji nije jasno kako odgajati ni jedno dete, a vi ih rađate još i još, zašto? I это не только родные. У нас несколько случаев было, когда у нас двое ребят старших, они погодки. I nije to bilo, nije se to ticalo samo rodbine. Dvoje starije dece su nama rođeni jedan za drugim. I mi kupili im kolijasku za blizancov. I mi smo im kupili kolice za blizance. I hodili s njimi guljati, no udobno tako prosto, da. Zgodno je bilo i tako smo šetali sa njima, s tim dvokrevetnim kolicima. I ja s udivljenjem uvidio što reakcija ljudi на нас и на наших деток в то время какая-то невероятно разнообразная. Я сам был изненаджен, да видим, сколько разнолика была людская реакция в оно время на нас и на нашу децу. От восторженного удивления? От пресречного зачудения. Типа, вот дают-то, ничего себе, вот это надо, да? Опа, види, как весу, а? До откровенной злости. До отворенной лютни. Просто к нам подходили какие-то женщины. Прилазились на некие жены. Не скажу, что это было часто, но 2-3 раза было точно. Нечу да кажем, да это часто дешавало, но 2-3 пута се сигурно десило. И прямо говорили, сволочи, людям жрать нечего, блин. А они нищету плодят. И они су прилазили и говорили, какви сте ви ругобе, люди немају шта да једу, а ви овде и још сиромаштва стварате. Ну и в известном смысле они были правы, мы действительно жили как нищие. У неком смысле они јесу били у праву, мы и јесмо живели као сиромаси. У нас не было своего жилья. Нисмо имали свој стан или кућу. И мы с тремя уже маленькими детьми, в середине 90-х. В середине 90-х уже с трое малых детей. За 3 года сменили 7 съемных квартир. А за 3 года мы 7 раз селили по изнемленным становам. Из которых большинство были частные дома. Большинство от которых были приватные кучи. Без удобств вообще. Без никакой канализации. Из всех благ цивилизации только электричество было. От всех благ цивилизации имали бы мы само струю. Печка. Печь. Туалет на улице. Да. Туалет польский. Да. Водопровод в колодце, пожалуйста, вода. Канализация – это бунар. Да. Жена бедная стирала там вручную. Я работал. Жена ручно прала, я сам яко много радио. Ну вот говорят, что один переезд, вернее, два переезда равны одному пожару. Обычно кажут, две села у Руси, има изрека, две селитбы су еднаки одному пожару. Ну вот мы через 3 пожара прошли, можно сказать. Так, мы смо имали 3 пожара. Ну а как погорельцы живут? Что успели захватить, то и наше. И живели смо у том стилу, что смо стигли до сграбива, то и наш. У нас не было мебели, ни какой-то обстановки, каких-то вещей серьезных. Мы жили как цыгане, просто бродячие люди. Я, кстати, по папе цыган.
Nismo imali nekog nameštaja, živjeli smo kao cigani, kao nomadi. A ja sam po ocu i jesam Rom. A ženu moju, ja už potom to uznal, kada ona rodilась, u ее мамы не было молока. A posle sam saznao, kad se rodila moja žena, njena mama nije imala mleka. I ее prve dni ее жизни кормила цыганка. I prvih dana njenog života dojila je Romkinja, komšinica. Mi inakda šutimo, da slušaj, no, što je še ždati? Действительно, kočevoj narod получился, da. Ponekad se i šalimo, a šta je drugo bilo za očekivati, nomadski smo narod. Но при этом у нас очень твердые были установки о том, как правильно нужно жить. Али при том смо имали јако тврда схватање, јако чврсто схватање како треба живети. Што должно быть на первом месте в жизни? Шта треба да буде на првом месту у животу? И што все вот остальное там вокруг, не обязательно какие-то моменты. А шта је све остало, онако необавезно? И одна из таких вот установок главных была, что нельзя убивать своих детей. I jedan od tih naših glavnih prioriteta jeste bio da ne smeš ubiti svoju decu u majčinom stomaku. Što jesli Bog poslao tebe ребенка, to etat ребенок еще до того, как он родился, tvoj. Ako ti je Bog poslao dete, to dete i pre nego što se rodi, to je tvoje dete. Ti nesješ za njegovu odgovornost. Odgovaraš za njega. Ti ga ljubiš, ti o njemu zaboriš. Voliš ga, pa brineš o njemu. А еще одна установка у нас была такая религиозная. Это русская пословица такая есть. Бог дал детей, Бог даст и на детей. А другий тай некий, как твердня, у кого мы веровали, православно, в Руси барем постоит православная изрека, а кое Бог дал децу, дачи и за децу. Ну, оно может быть наивно звучит, но мы действительно в это верим. To možda zvuči naivno, ali mi zaista jesmo verovali u to. I mi svoju život ne postrojili tak, što žena zanimajuće doma djetmi. I svoj život smo organizovali tako da se žena kući bavi decom. A ja išću istočnik dohoda, da, ja išću gdje zarabotati gdje se vidjeli. A ja tražim izvor prihoda, tražim gdje da zaradim pare za porodicu. Ну и, собственно, вот из-за этого я, будучи музыкантом, и по духу, и по образованию, пошел работать на стройку каменщиком. И баш зато сам, иако сам музичар и по образованию, и по духу, отишел да радим као građevinac-kamenjar. Потому что зарабатывать на жизнь музыкой в условии стагнации экономики было нереально. Nije bilo realno da zaradim na život muzikom u situaciji ekonomske stagnacije. I ja našao remeslo koje možda bilo brzo osvojiti. Našao sam zanat koji sam mogu brzo da savladam. I stao zarabatovati na život glatke krpića. I počeo sam da ređem cigle kako bi zaradio za život. Но потом вы начали писать и даже стали редактором журнала «Фома». Можете ли вы рассказать что-нибудь об этом журнале и как вы для него начали писать? А потом сте ипак почели да пишете и чак сте и постали уредник у часопису «Тома». Или можете нечто да испричате о том часопису и как вы почела ваша сарадня с ним? Тут очень интересно получилось. И то и еще одна занимливая притча. Дело в том, что кирпич я клал тоже не просто так. Стари, у томе да нисам тек тако ređao оне цигле. После того, как я научился этому ремеслу, кад сам савладао тај занат, Господь привел меня в совершенно уникальную для той ситуации стройку. Господ ме је довео на абсолютно единствену у оној ситуацији грађевину. Я несколько лет строил храм. Nekoliko godina sam gradio crkvu. Pa predstavljajte, zavode ostanavljujuće vokrug tamo. Zamislite tu situaciju, fabrike prestaju sa radom. Polja zarastaju burjanom. Polja se pokrivaju travom. Tehnika stoji, potamo što nijetu topljiva. Tehnika stoji jer nema goriva. A mi strojim hram. A mi gradimo crkvu. A tam получилось kako?
Это, наверное, единственная церковь в Советском Союзе, построенная на деньги коммунистической партии. И то, вероятно, единственная церковь в Советском Союзе, изграждена на пары коммунистического союза. Советская власть, которая разрушала и закрывала церковь, нашу церковь финансировала. Советская власть, которая иначе затварала и рушила церкви, финансировала нашу церковь. Дело в том, что мы оказались зоной, пострадавшей от аварии на Чернобыльской АЭС в 1986 году. Мы же были территорией, которая страдала от аварии на Чернобыльской атомской станции 1986 года. И строительство церкви каким-то непостижимым образом провели в бюджет вот этого чернобыльского финансирования, как восстановление памятников архитектуры пострадавших во время Великой Отечественной войны. Там была такая строка. На некий немогучий начин изградня те церкви се нашла в бюджету под редом реконструкция споменика архитектуры и культуры настрадалих в Чернобыльской аварии. Хотя мы строили абсолютно новый храм с нуля. И ако смо ми градили абсолютно нову цркву од нуле... По уникальному авторскому проекту, это не реконструкция была, нет. То не била никакой реконструкция, меѓутим. Но мы попали в бюджет государственный. Нашли смо се на државном бюджету. Вот. И потом, когда вот эта вся разруха началась... И после, когда я кренул цел тай распад... В силу того, что у нас все деньги распределял батюшка, настоятель вот этого храма, Пошто све паре расподеливао бачушка, тоест началник парохије. Эти деньги не разворовывались. Те паре нису било покрадене. И в результате из нескольких објектов, которые у нас в районе по этой линии финансировались. И онда от неколико објеката, који су се на том подручу финансирали из те чернобилске линије, в середине 90-х законченным оказался только один объект, наш храм. В середине 90-х был только один объект завершен, наш храм. Так что я не просто клал кирпичи, а Господь меня привел в очень-очень интересную ситуацию. Я подружился со священником, состоятелем, а он из Москвы, он очень умный, он мне книжки привозил, там я читал много. Так что это то не было само градживина, как градживина. Господ ме је довео у ту јединствену ситуацију, спријателјао сам се са свештеником који је био јако паметан и образован човек, он ми из Москве доносио књиге. Там црковна община у нас очень дружна была, такое общение было, там много культурных людей, там и Средней Азии тогда беженцы были, после того, как Союз распался, такие интригенты. Наша црквена парохија се јако спријателјала, ту је било јако много културних људи, образованих, доста избеглица из Средње Азије које су настали због распада Советског Савеза. Я в этой среде так очень многое для себя открывал, я много читал, общался с людьми. Я сам у той средине јако много отварао за се, откривао за себе, дружио се са људима, читао. А потом храм достроили. А онда кад смо изградили цркву, я стал зарабатывать кладкой печей и каминов там по Подмосковью, в Москве. Почел сам да зарадживаем тем, что сам зидал печи и камин. И камины у Подмосковлю, у Москвы. Это был хороший заработок, но приходилось уезжать из дома, жить в каких-то условиях очень таких непригодных для жилья. То было, добрая была зарада, но я морал часто да напуштам породицу, да живим у мало сумнивим за живот условима. А самое главное, мне это не нравилось. Я не люблю работать руками. А что наибитнее, не ими се то свидело, я не волим да радим руками. Ну, понимаете, музыкант, который пришел на стройку. Это музычер, градивинец, схватите и сами. Когда я строил храм, это было понятно, да? Когда я градил храм, то было ясно. А здесь я все больше и больше с каждым годом спрашивал себя, а что я делаю? А вот я все больше и больше питал всякие годы, что то радим. На что я трачу жизнь? На что трошим свой живот? Кирпич к кирпичу прикладываю, да? Вот на циглу до цигле ставлю на нечую викиндицу. Вот, и я просто понял, что я разрушаюсь. И схватил сам, да уничтожил сам себе. Что срочно нужно что-то менять, потому что я уже в минус пошел, у меня уже вот жизнь стала бессмысленной. Хитно, можем нечто да меняем, потому что сам кренул в минус, мой живот губит смысл. И
я подумал, а что это может быть? Чем я могу еще заниматься? Я сам помислио, па добро, а чим још могу да се бавим? И пришел к выводу, что мне хотелось бы писать. И схватил сам, да бих волео да пишем. Поэтому я купил самый первый компьютер свой. Завтра сам купил свой первый компьютер. Поставил на него тренажер слепой печати 10-пальцевой. Ставил ону вежбицу, как научить да куцаш со свих 10 прстей. Я как музыкант был уверен, что это тоже подвид инструмента музыкального. Kao muzičar bio sam ubeđen da će to biti nalik nekog muzičkog instrumenta. A kada muzikant igraje na instrumentu, on ne smotri što on tamo svira. A kad muzičar svira, na primer, klavir, on ne gleda šta to svira. I ja sразу же sebi postavim takvu zadaću, automatizirati proces pečati. I odmah mi je bio cilj da proces kucanja mora da bude automatizovan. I kada vladel etim? I kad sam to savladao? Načel dumati, kamu ja mogu što-то napisati. Počeo sam da razmišljam, a kome ja mogu šta da napišem. I mne ta ženšina, ну, moja хорошая знакомая, журналистка в областной газете, kada je ju spросила, как ты думаш, для кого мне он можно это? A imao sam jednu dobru poznanicu, novinarku u regionalnom novinama, i ja kad sam je pitao šta misliš za koga bi ja mogo da pišem... Ona tako posmanila, ti Igor, da konečno для Фомы. Ona me onako pogledala, ti? Pa naravno za Tomu. A eto tada je bil jedinstveni žurnal pravoslavni. To je tada bio jedini pravoslavni časopis. Pokaži mi. Evo, malo ću ga pokazati. I ja poslal tuda svoju prvu statiju. I ja sam im poslal svoj prvi članak. I mne nikakvog odgovora ne prišlo tuda. Nisam dobio nikakav odgovor. Ja žду den, dva, tri, nedelju žду. Čekam dan, dva, tri, nedelju dana. Nijed odgovora. Nema odgovora. Naverno, ne ponravilo. Naverno, plovo. Mislim, mora da im se nije svidelo, mora da je jako loš. Ну, надо же как-то все-таки разобраться, что там происходит, да? Ali ipak, moram da saznam šta li se to tamo dešava. I вот я нашел телефон редакции. Našao sam telefon uredništva. Dražajšim paljcem nabral nomer. Drmujemčim se prstom okrenuo broj. I napustiv važnosti u golovu. Alo, zdravstvujte, ja posilal vam statju. Hatel bi pointeresovati, što vi dumate? Počemu vi ne odvečajete? Dodao ozbiljnosti u glas i... Dobar dan, ja sam vam bio poslao članak i hteo bi da saznam zašto mi ne odgovarate. Если вы будете публиковать, то скажите, а если нет, то я его в другое место там отнесу. Ако хочете да ее объявите, онда можете да ми явите, ако нечете да ее объявите, послечу ее еш негде. Ну, изображал себя такого маститого автора, бывало. Правил сам се, као да сам, она, озбилен автор, искусный. А мне главный редактор говорит... А главный уредник мне каже... Подождите, это какая статья? Извините, а какой член? Я сказал. Да, а, говорит, о, ну да, мне понравилось, хорошо. Но, знаете, я, говорит, его в журнал не могу поставить, сказал. Если хотите, давайте ее на сайте увидим. Он говорит, да, нам для члена с видом, если не могу участвовать в судьбе, или не спичьте кадру, да нам ее радуги, а я ему жаль, то можно да окучим ваш членок на сайте. И вот так еще устали в сарадуге. Так и почало наше сарадье. U vašim knjigama i člancima se bavite porodičnom psihologijom i pedagogijom. A po vašem mišljenju, koje su sada najbitnije pitanja braka, u čemu grešimo i šta treba da činimo? A vaša knjiga Kastajtjako zanimajte semijenu psihologiju i pedagogiju. Kaki pa vašemu samoj glavnoj vaprosi braka, v čemu ošibajem se i što nam nada djelati? Я думаю, что нам прежде всего надо отойти от каких-то формальных схем. Najprej mislim da treba da se odmijenimo od nekih formalnih схема. Совершенно не важно, какие это схемы. Nije bitno koje su to šeme. Потому что формализация может убить отношение в любой системе.
формализација може да убие односи у било ком систему. Это могут быть какие-то православные принципы. То могут да будут православные принципы. Это могут быть феминистские принципы. То могут да будут феминистические принципы. Это могут быть принципы какие угодно вообще. То могут да будут било кой принцип. И сколь бы они ни были хороши сами по себе. И колку год да су добри сами по себе. Но если они останутся только какими-то рациональными конструкциями, даже четко проговоренными, артикулированными. Але ако ће остати да постоје само као рационалне конструкције, изговорене, договорене. Но при этом другой человек с его чувствами, с его потребностями. Али при том друга особа уз негове или њене осећања, потребе, с его желањами, желје, останется для нас просто каким-то объектом приложения этой схемы, да? Остаће за нас само као објекат коришћења те шеме. У нас не получится спокойного, радостного общения друг с другом. Нећемо имати мирну, срећну коммуникацију једни са другима. Мне кажется, что не так уж важно, по каким принципам человек строит жизнь. Они ведь принципы приблизительно все одинаковые. Мне зачем, да не только битно, по коим принципам человек гради свой живот. Генерально, принципы су скоро по исти. Человек всегда ищет счастье, ищет радость. Человек уже тражит срещу и радость. В человеке заложено стремление к благу. Он так и строит. А человек е створен на тај начин да увек тражи нешто добро. Но человек также устроен еще таким образом, что он должен научиться любить другого человека. Али исто тако мора да научи и да воли другу особу. И если этого не будет, то никакая система не сработает. И ако нема тога, нема шеме кој би могла да функционише. Можно сколько угодно говорить о каких-то православных семейных ценностях. Колку год можете да причате о неким православним породичним вредностима. Но если ты... Можно сколько угодно говорить о том, что муж глава семьи. Можете колку год да причате о томе да је муж главни у породици. И что жена должна его слушаться. Да жена мора да га слуша. Но если при этом муж тоже, как в Евангелии сказано, не относится к жене как к своему телу. Али при том, ако муж, као што је речено у Евангелију, нема однос према својој жени као према делу свог тела. Если ее чувства, желания, ее интересы для него не стали такими же важными, как его собственные. Ако њено осећање, желје и интересе нису за него постали истоко толико битни, колко и његови. Тогда евангельские слова о главенстве мужа превращаются в повод к деспотизму и домашней тирании. Онда речи из Евангелия, как муж треба да буде главни, се претварају само у разлог за деспотизм и тиранију. То же самое и в такой в эмансипированной позиции, да, когда женщина отстаивает свою независимость, тоже может получиться так, что ну, там в основе ведь что лежит? Противостояние этой тирании, да, этому деспотизму. Но отстраняясь от деспотизма, тоже можно выстроить непреодолимую стену. Исто се односи и на эмансипиране позиције, јер шта лежи у тој женској борби за независност? То је борба против оног деспотизма и тираније. Међутим, и ту може да се изгради један неприлазиви зид. А через стену любить друг друга неудобно. А мало је компликовано волети једне друге кроз зид. Да. Вот так я вижу, да. Вы написали книгу «Трудно быть папой. Невыдуманные уроки отцовства». А какие, по-вашему, самые главные уроки отцовства и воспитания детей? Написали сте книгу «Компликовано је бити тата. Неизмишљени часови очинства». По вашем мишљењу, који су најважнији часови очинства и воспитавања деце? Самый главный вывод – это то, что ребенок, даже очень маленький ребенок, это другой человек. Најбитнији заклјучок јесте да је дете, чак и кад је бебица, то други човек. Это не часть меня, такая вынесенная вовне, да? То није део мене који сам изнео у сполјешни свет.
Он другой, у него свои чувства. Он не другчий, он има свои осечания. У него свое видение жизни. Свое схватание живота. Свое отношение к ней. Свой относ прямо к животу. И я обязан считаться с этим. И я сам обязан да узимам то в обзор. Мне нужно ограничивать, конечно, его чувства там, вот, где это, ну, где это необходимо. Наравно, морам да ограничивам негово осечание там, где это необходимо. Но не для того, чтобы мне стало удобнее жить. А не да мене буде удобнее да живим. А для того, чтобы он сам потихонечку научился ограничивать свои чувства. Već kako bi on sam polako naučio samoograničavanje. Ну вот если кратко, то так, да. Ukratko to bi bilo to. Научиться воспринимать ребенка как другого человека, уважать его, любить его. Именно как другого человека, который имеет право на свое мнение, на свои чувства. Да научимо да волимо дете и да поштовамо дете, баш као другчију особу некога, који има право на своје мишљење, на собствено осећање. Мне было это очень трудно. Я с большой болью к этому проходил. Било ми је то јако тешко и лично за мене је био јако болан процес. То је то. Zahvaljujemo vam se na vašem vremenu, na vašoj iskrenosti, na ovim divnim stvarima koje ste podelili sa nama i nadamo se da nije poslednji put da se družimo u Beogradu. Спасибо вам большое за ваше время, за вашу искренность, за эти очень интересные факты и вещи, которыми вы поделились. И надеюсь, не последний раз видимся в Белграде. Спасибо, я тоже надеюсь, не последний раз. Хвала, надамся и я, да ću се вратить. До свидания.